Валерий Золотухин. В районном ресторане оркестрик небольшой. Играют только двое, но громко и с душой. Один сибирский парень, мрачнейший из людей. Его гармошке вторит на скрипке иудей. Во всю медвежью глотку гармоника ревет, и скрипочка визгливо тирлим-тирлим поет. И музыка такая шибает до слезы, им смятые рублевки бросают в картузы. Под музыку такую танцуют сгоряча и хвалят, скрипача. Когда последний пьяный уходит на покой, они садятся двое за столик угловой и выпивают молча в одни больших удач. Стакан, сибирский парень и рюмочку скрипач. Поет Евгений Дятлов. Была туманная луна, и были нежные березы. О, март-апрель, какие слезы! Во сне какие имена! Туман весны, туман страстей, рассудка тайные угрозы. О, март-апрель, какие слезы! С просонья словно у детей, как корочку хрустящий след, жуют рассветные морозы. О, март-апрель, какие слезы! Причины и названия нет. Вдали за гранью голубой гудят в тумане тепловозы. О, март-апрель, какие слезы! О чем ты плачешь, Бог с тобой? О чем ты плачешь, Бог? О чем ты плачешь, Бог?